Нам бы хорошенько поработать над твоим сольным полетом, братец. Беззубик, ты все дуешься, большая бука? Ну, тогда держись. Ага, получил, да? Да-да-да, ты же не обидишь одноногого. Это остров Олух. У нас тут не жизнь, а сказка. Раньше драконы портили нам кровь. Но теперь мы одна семья. Я говорил, что ты особенно хороша сегодня. А когда викинги оседлали драконов, границы нашего мира расширились. Просто с ума сойти! Что здесь случилось? Кому такое под силу? Ты считаешь себя знатоком драконов? Позволь, я докажу, что ты еще многого о них не знаешь. Мы знакомы? Нет. Ты был совсем кроха. Но мать не забудет свое дитя. Быть не может. Ты их спасала? Что-то надвигается. Мы с таким еще не встречались. Все драконы теперь мои. Защити наш народ. Это твоя судьба. Все, что ты ищешь, вот здесь. Вперед! Это уж слишком опасно! Ой! Ты издеваешься? Держись, Беззубик! Давай, малыш! Драконы и викинги снова враги! Ты же знаешь, что это не отмывается!